Всем привет, начинающие гитаристы! В сегодняшнем видеоуроке я бы хотел разобрать одну из красивых, но очень грустных песен. Это группы Петлюры «Северный ветер». Любой начинающий гитарист может научиться ее играть. Сейчас я вам ее проиграю для начала, потом будем переходить к разбору. Вот таким вот образом она играется. Ну, переходим теперь к разбору. Песенка начинается вот с чего. На шестом ладу зажимается указательным пальцем вторая струна. На седьмом ладу зажимается третья струна. И играется перебор. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Еще раз. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Вот таким вот образом. Затем на восьмом ладу безымянным пальцем зажимается четвертая струна. И проигрывается точно такой же перебор. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. После чего мизинцем на восьмом ладу зажимается вторая струна. И играется точно такой же перебор. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Еще раз. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Затем идет перемещение. Мы убираем мизинец и перемещаем 3 пальца на один лад назад. Получается у нас указательный палец на пятом ладу вторая струна, средний палец на третьей струне шестого лада и безымянный палец на четвертой струне седьмого лада. И проигрывается точно такой же перебор. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. И песенка начинается с самого начала. Вторая струна шестой лад, третья струна седьмой лад. Вот таким вот образом. Сейчас я вам ее спою. Северный ветер тихо ветви колышет, маленький домик стоит у реки. Там маленький мальчик
тянет к маме ладони. Маму зовет он, ну а мама все спит. Мама, ты спишь, а тебя одевают белый совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи восковые ярко горят, горят. Свечи ярко горят. Вот таким вот образом она играется. Все, кто хочет ее научиться, внимательно просмотрите все полностью видео. Всем спасибо, до новых встреч.